Полевых цветов веночек, в утренней росе цветок, соловья запев свисточек, сок березовый глоток, тишины послушать волю, по тропинке в лес густой, поболтать с березкой вдоволь про него и... Ребят, всем привет! Приехали на рыбалку. Рябчинка, Искитимский район. Приехали половить карпика. Закинул фидер, поплавочку, рыбалим, смотрим. Озеро вроде хорошее, народом очень много. Посмотрим, что будет, как покажет нам эта рыбалка. Так что погнали. Причем что-то очень такое тяжелое. Вот он по прямой идет. По прямой идет вот здесь. Убери, пожалуйста, поплавок. Да, вот он, видишь он. Вот какой он здоровый, блядь. Блядь, как его поймать там? Иди погуляй пока маленько. Вот я вот давай вот сюда, что ли, его подводить. Сейчас поиграю с ним маленько. Пускай устанет. Тут посмотреть на него, что там. Ну, хороший. Нормальный такой. Блин, ну только как его сейчас вытянуть? Давай что ли его как-то сюда. Видишь, тут плохо, что берег такой обрывистый. Как вот он. Вот сейчас вот так вот так вот до конца. Чик, делай. Нет, где он? Вот так вот. Ага, у тебя фрикцион раскручивается. Да я его сам отпускаю. Зачем? Да пускай поплавает его. Устанет маленько. Да хрен он не встанет. Устает он. Вот так его сейчас, грубо говоря, подводи к кончику и старайся вытаскивать его прям. Ну, как-то так надо его вытащить. Еще подводи. Опускай его. И сам пробуй. Вот так вот, чуть держи его. Хоп. Давай, удочку. Давай, я держу, ты. Ага. Вот это вот. Ну-ка. Вот она. Боролись нормально с ним. Так, давай, Чушечка. держи, опускай. Нормально. Сейчас это взвешивай. Давай, где у тебя? В сумке лежит. Вот она. Вот он. Красавчик. 2,5 минуты воевали. Под жабру. Да, блядь, как он у тебя вытаскивается? Нажми его вниз ее. Вот эту петельку. Не, на себя. Ёб твою мать, как он вытаскивается? Вот. Ну, за жабру его. Ты Я... включил его? Нет, а где он? А посередине его включить? Сейчас, подожди. Сейчас обнулится или что? Сейчас. О. Все. Ну вот он, килошный. Вот этот нормальный карп. Кило 45. Вот самый обалденный карп. Держи его. Держи, держи. Вот это. Ну, с половинчатой еще повеселее, конечно. Кабан такой, а? Ну, такой. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Ты отцепил его? Нет. Давай его бросаем. Все, он сам отцепился. Да ну нахуй. Да. Ага. Ну вот он. Ну этот мой чуть-чуть побольше. Но такой. Ну вот карпики клюют на доночке, на фидера. Такие хорошие лапти. Маленький карпик. Утки плавают. Килограмм на 5. Килограмм на 5. Да не, маленький вообще.
Зеркальный карп. Видишь, я тебе говорю, какие мы с тобой не уважаем. Ну, мы все уважаем, конечно. Начало на кукурузу. А у меня все кукуруза везде. М? Да фидер чуть нахуй не упер, проебал. Здрасте. Блять, убери, пожалуйста, мою удочку, поплавочку. Она сейчас, он, видать, туда. Что мы рядышком ставим, не против? Да, без проблем. Убирай его нахер. Здрасте. Сейчас, погоди. Он идет карпик хороший такой. Подожди, я наоборот его сейчас потяну сам. Подожди. Ёбаный ты рот, блядь. Сука, козел ебаный. Так, ну что, давай надо там Там запись идет. А я не знаю, как нажать. Там, не, там нажат снизу, там цифры красные горят. Горят. Ну, отчет идет, да? Ну, а я без очков же, я же не вижу. Крыши, горят цифры красные. Что за посадка? Угу. Жестко. Что там? Вот. Нормально? Ага, и поднимай не так. Поднимается, вот так просто берешь его вверх. То есть так он может порвать. А когда ты вываживаешь его вот так вот, понял. подожди. Подсаки не рвутся. Понял. Короче, так. Да, его. Никогда с ним не сталкивался с этим. То есть вот так вот берешь его и вверх. Ну. А так он может прыгнуть понял. и съебаться, если отцепится внутри. Вам на вечерок рыбки не надо? Нет, я сейчас сам поймаю. А то мы что-то у нас уже перебор с ловлей. Я чисто так спортивный интерес поймал, отпустил. Ну и мы также. Одного возьмем и все. Чисто завтра пожарить вечерком. Так, тащи его туда. Спиннинг спиздил. Вообще. Ребят, смотрите какой. Ништяк. Вот такой вот карпик. Так, сейчас вот тут надо, чтобы не порвать вот эту ноту. Где он наберет эту фигню? Я не вижу ни черта. Не порвали. Что, взвесим? Да, конечно. Вот такой. Да. Ну, тяжело как идет, а, Вань? Вообще тяжело идет. Смотрим, что там. Аж рука уже устала. Из подсадчика вытащим. Не вытащил. Принеси, пожалуйста. Что ты там прям бачишь? Да такой же килограммовый. Боль. Тяжело, ребят, вообще не могу. Сейчас еще солнце село здесь. Прикинь,
Здесь хоть я долго вот так. Ну, понятное дело. Где он лежит? Да я хуй знаю там. Вот ни хрена там что-то пытаешься. Ну, два, что ли? Не знаю. Ну, он просто так. А вот на втором крючком зацепился, зажал. Поэтому он, видишь, идет как бы. На задницу он зацепился. Ага. Сейчас крючочки сразу убираем. А ты на что? На этот арбузик, да? На 50-граммовый. Угу. Он ему хвост вот пробил. Вытаскивай с этой. Угу. Вот так вот. Вообще жесть. Утро здесь. Я говорю, утро здесь вообще будет просто огонь. Что, давайте веса. Ну, этот Вот не, такой вот. небольшой. Этот кила не будет. Грамм 700-800. Ты чего? Тихо, тихо. О, блин, козел. Так, что там у нас? Ну, я говорю, 800. Что там? 785 грамм. Всё, Ну, всё, нормально, всё. зачетно. В принципе, они тут все килограммовые-то. 700-800. Нормально. Что, отпускаем его? Ну, отпускай, конечно. На, ты отпускай, у тебя руки уже грязные. Вообще. Я пойду убирать сейчас все. Сейчас они темнотища. Смотри, что поставить не могу. 785 грамм. Хорош. Вот так. Ну, что-то Вот, спортивное. вот такой вот. Спортивный интерес. Кило 275. Так, где у нас? Тут мы опускаем. Ау. Вот такие вот карпики. В общем, ребят, порыбачили. Сейчас покажем рыбку пойманную. Фу. Вот такие вот карпики выбегают у нас. Вот это вот заберем. Дайте вот этого. Вот такой карпик. Весы еще не включились. Все. Ну что-то. Вот. А, не, надо было их это обнулить. Подожди. Вот так мы сделаем. Включи, выключи их. Ну. Сейчас, подожди. Вот, закрываем
В общем, рыбалочку сегодня вечернюю. Такой вот улов. Самый большой кило 275. Такие вот зеркальные карпики. Давай, выбрасывай. Сейчас будем выпускать их. Пускай живут дальше. Растут. Красота. Ну все, ребят, порыбачили. Вот такие вот карпиков мы половили. Так что все. Спасибо вам за просмотр. Всем пока. Всем счастливо. До новых встреч. Обнял. Ой, несказанная и нужная самая душе порой. Она дурманная и долгожданная дорога, что ведет домой. Дорога домой, несказанная и нужная самая душе порой. Она дурманная и долгожданная дорога, что ведет домой. Недели, месяцы, годы, время не тормозит. Защемит русскую душу и сердце заскрипит. В минуту все поменяется, будто на кино, и разбежится по телу, как горькое вино. Дорога режет синий